Если б знали, как не кстати, я валяюсь в медсанбате. В злой атаке пуля дура подкосила, сбила с ног. А лучше б финкой мне по горлу, лучше б очередь в упор мне, чем вот так на вылет спину замочил меня дружок. Между глаз поймав лихую, он сдавил курок вслепую. В тот момент, когда в атаку из окопа прыгнул я, третьим я окоп покинул, грудь героя труса в спину. Только я не смог погибнуть, закусил зубами, бля! Он мне крикнул, я прикрою, но лицо умылось кровью. Я ручаюсь головою, он на вздохе был убит. Был охотник он до драки, но погиб лицом к атаке. Он погиб, а тело в цинке еще буду хоронить. Мы друг друга знали с детства, уважал его отец мой. За него я хоть не на плаху, хоть в дисбат на Колыму. С ним мы жили, не тужили, было время, морды били. Но та, которую любили, не досталась никому. Солдатня лежит на койках, слабый пол над ними в стойках. Я в одну из них влюбился, если было б чем блеснуть. Но награды мне не светит, потому что стал в ответе. В двух шагах от своей смерти за спину и за грудь.